'Cause you want my love, I want you hard. Just for a minute, come by and let me finish on you. You want my love, I want you hard. Just for a minute, come by and let me feel it. 'Cause you want my love, I want you hard. Just for a minute, come by and let me finish on you. Summertime's dry, I need something to get around. You don't need to fall in love, baby, I just be a drug. All your friends already gone, you just looking for someone. Простые, понятные задачи, которые четко поддаются четкому чек-листу. Could be a one just for a night, maybe a week, but... Так, ну что, ребят, поймал Женю с Настей, это очень нелегко, они тут бегают, суетятся, очень много работы. Но короткий отзыв вообще в целом, вот клуб запустился в Новокузнецке, давайте поговорим вообще, что по первому дню, какие вообще ощущения, какие результаты, поделитесь. Ребят, всем привет! Мы, конечно, вообще под впечатлением находимся, реальность превзошла ожидания. На самом деле очень много народу, мы не успеваем обрабатывать лиды, мы не успеваем отвечать в Инстаграме, мы не успеваем отвечать на телефонные звонки, но мы всем обещаем, что все будет здорово, мы справимся, мы стараемся. Ребят, если сейчас отмотать вот прошлый опыт, вы сейчас понимаете весь объем всего, с чем вы столкнетесь на текущий момент времени, потому что впереди вы еще не представляете, но вот вы бы повторно, осознавая этот опыт, вписались бы еще раз в наш проект. Безусловно, вписались бы, конечно, делали бы, наверное, начали 36 часов рабочего времени использовать гораздо раньше, тогда бы мы точно все успели. Я всегда говорил, мы мне сказали, не беги вперед, поработай. Да-да-да. В деньгах сколько сейчас плюс-минус касса? В деньгах пока еще не подсчитывали, но, по крайней мере, в первой половине дня было примерно около 40 тысяч. Супер. Ну, плюс прокат. Я не знал. Отлично, ребят, пожелаем успехов, будем вам помогать всячески. Теперь самое интересное впереди, это систематичная ежедневная, еженедельная работа. Вы привыкнете, мы вылечились, вас вылечим, все будет супер. Вы рекомендуете вообще в целом формат вот таким людям заряженным, которые хотят именно таким направлением заниматься, наш проект? Да, это классно. На самом деле, реально драйвовая обстановка. И самое главное, это не рутинная работа. День пролетает просто очень быстро. Я сейчас смотрю, уже вечер, а мне казалось, там еще столько всего нужно сделать, поэтому все супер, все классно. Ребята, Усталость незаметна. Кстати, что скажете про партнеров, про нашу сеть, про в целом сообщество партнеров? Партнеры Насколько это всегда помогает? рядом, они всегда рядом. Мы не бываем одни. Они не просто за нами смотрят, они нам помогают, реально. То есть контактируем ежеминутно. Кайфовый день на самом деле прошел, офигенный центр получился. Я просто, как еще раз говорю, вот это правило, приезжаю в каждый клуб, который открывается, и просто кайфую, насколько все круче и круче, круче с каждым разом становится. И это, ребят, только начало, потому что мы сейчас делаем только то, что мы еще полгода назад планировали. Что будет через полгода, следите, будет вообще пушка. До новых встреч!